В книге падших пишут, что есть цена совершенству, смыслу, спокойным снам, безмятежным танцам, цветным платкам, кораблям, плывущим издалека. Есть цена голосам и цена воде, и огням, блуждающим в темноте, и улыбке женщины, и вину. Есть своя цена у земных минут. Книгу падших читают на берегу, и ложится время, строка в строку, вырастают дети, старик молчит, и никто не в силах назвать причин. Заплатить бы, спешить на пустой причал, улыбаться, петь, корабли встречать, любоваться женщиной, ждать звезду. Назови мне цену, и я пойду. Я живу здесь столько слепых веков, пленник всех измученных рыбаков, всех сетей, расставленных на заре, матерей, несущих к воде свой крест. Назови мне цену. Устроим торг. Ты, меня не пускающий на порог, оставляющий знаки и маяки, забирай, что выберешь, и беги. В книге падших пишут, что дерзкий слеп, что безумен тот, кто напал на след, что желающий большего обречен. Он пока не ведает ни о чем.